Доброго времени суток, друзья! Вы на канале Hard Reset Info, перед нами Realme GT Neo 2, и в этом видеоролике мы вам покажем, как на данном устройстве навести будильник и как его настроить, то есть мы полностью пройдемся по каждой настройке. Для того, чтобы навести будильник, нам нужно найти приложение, которое называется «Часы», которое обычно находится, честно, фиг пойми где, его просто нужно сидеть и искать на нашем телефоне, оно ни в какой ни папке нет, вот оно у меня здесь находится. Также, если у вас здесь будет виджет со временем, а не с датой, как у меня, то вы можете нажать на него и попасть в приложение «Часы», а также можно нажать вот здесь вот на время, и также попадаем в приложение «Часы». Точнее, нужно именно на время, а не на дату нажать. Если вы нажимаете на дату, мы попадаем в календарь. Дальше, смотрите, у нас есть будильник. Чтобы создать его, выбираем тут будильник и нажимаем на плюсик. Выбираем время, когда наш будильник прозвенит, к примеру, там в 7:00. И давайте нажмем персональный будильник и его более подробно настроим. Здесь можно уже настроить повтор нашего будильника, к примеру, чтобы он звонил с понедельника по пятницу. Дальше здесь можно настроить название нашего сигнала. Если мы хотели бы, чтобы он назывался не просто будильник, а, к примеру, работа, мы вписываем здесь работа, и теперь, когда нам кто-то, точнее, когда будильник у нас звонит на экране, у нас на экран будет выводиться надпись «Работа». Дальше у нас здесь идет мелодия сигнала. Можем выбрать любую мелодию из тех, которые нам нравятся. Их здесь довольно-таки много. Или скачав какую-то песню на телефон, мы нажимаем «Выбрать из файлов». Выбираем какую-то песню из скачанных файлов. В записях вы можете увидеть все записи, которые у вас сделаны на диктофон. И также мы можем еще настроить вибросигнал во время будильника, его синхронизировать с рингтоном, выбрать какой-то из этих или вообще выключить вибрацию во время звонка будильника. А также мы можем его, точнее можем включить или выключить функцию «Отложить». Я, к примеру, ее обычно выключаю и ставим галочку. Вот у нас и появился будильник. Если вы хотите его выключить, просто убирайте здесь галочку, выбираете выключить на один раз или выключить навсегда, или можно его совсем удалить, зажав и выбрав кнопочку «Удалить». Больше видео об этом устройстве вы можете посмотреть у нас на канале. Обязательно подпишитесь, поставьте лайк и всего хорошего. До свидания.